хорошие вы мои, детки несмышленые. К тому я и веду, что прозябнет землица без своей зеленой шубейки, и здоровьишко у ней станет шибко колебательное. И будет коровка по 7 верст за травинкой ходить, а раньше саршина наедалася. И будет вам лето без тучек, а иная зимица без снегов. И поклянут люди свое солнышко. А захотится в баньке веничком похлестаться, а нету. А придется вам рассказывать, как на бывалошних топнях человек в растяжку ложился. И внучки вам не поверят.